Стучит, гремит, на пороге стоит. Давайте посмотрим с вами, что стучит, гремит, на пороге стоит. Отсутствие результата в делах либо в проектах заставит вас двигаться вперед. Поедете в командировки, кто-то переедет жить в другой город, кто-то отправится в отпуск. В любом случае вы совершите движение вперед. А также вам необходимо будет сделать выбор. Выбор вы будете делать между материальным и духовным. Во многом развитие ситуации будет зависеть от того, насколько правильно вы этот выбор сделаете.